Имеется у нас такая вот Тойотка на двигателе 1.3 VVTi, и достаточно давно у него уже стал подгуживать генератор. По этой машине ничего не делалось, пробег около 120 тысяч. Этот гул отчетливо слышен в салоне и когда температура ниже нуля. Ну вот, на улице у нас май месяц, и уже даже сейчас, когда заводишь, поначалу генератор гудит. Потом это все уходит, но все-таки уже надо его сделать. Значит, сам генератор делать я не буду. Видео будет о том, как его снять и сколько будет стоить замена подшипника, потому что к самому генератору, к электрической части, замечаний у меня нет. Чтобы не ехать на СТО, не снимать и потом через полдня не ехать назад, снимем сами и завезем и установим. Отпускаем натяжитель. Здесь у нас головка на 10. Нужно отпустить натяжитель ремня и снять его. Также сбоку отпускаем головкой на 12 сам вот этот кубик натяжителя. Дальше будет очень неудобно. Лучше, конечно, с ямы снять защиту. И тогда можно будет достать до болтика. Но я вот так вот накинул. Лучше, конечно, ключом. Но у меня подходящего почему-то нет. Это нижний болт генератора. И, в общем-то, все. У него, по-моему, 2 точки. Все. Он ослаб. Натяжения нет. И я думаю, сейчас можно будет, отключив фишку, открутив нижний болт, достать его оттуда. Сам разъем неудобно отключать, когда не знаешь, куда нажимать. Вот где большой палец. Нажимаем и вытаскиваем. И забыл я за силовой плюс. Надо сейчас будет снять массу с аккумулятора. И потом вот этот плюс тоже откинуть. Защитный чехол снимается вот так. Поддеваем. И вот эта штучка у нас отщелкнется. Потому что пальцем руками сделать не получится. Вот такая там зацепка. Так, и там у нас болтик на 10 снова. И там же хомутик висит, надо его либо, в данном случае в моем, откусить, либо можно распустить, если удобно, есть доступ, и потом защелкнуть назад его. И вот они свободны. Фишка клапана VVTi-ного. И наша силовая плюсовая клемка. Нижний болт вот такой. И ответная часть. Там гаечка съемная с вот таким стопором.
Так, значит, я все раскидал, и остается только снять генератор, оставалось точнее. Но на видео не будет слышно, но с генератором все, в принципе, отлично. А вот помпа у нас в жопе. То есть имеется люфт. И вот такой вот звук. Так что собираем все назад и меняем помпу. Все, спасибо за просмотр видео. Надеюсь, было полезно. Пока.